Хотел поговорить про работу с суперэкзотами, коим является древесина бубинга. Это невероятно красивый, твердый и очень тяжелый материал, из которого мы с одной питерской мастерской делаем подставки для дорогих наручных часов. Ну, собственно, у меня задача сделать тонкие щиты из материала и с минимальными отходами нафрезеровать из них нужных деталей. Но и остается все это дело распустить на чипов. Раньше материал у нас был настолько впритык, что для раскроя использовалась трешка, что, конечно, осложняло дальнейшее разделение на ленточки, ибо в таком тонком шве даже узким полотном идти сложно. Благо сейчас объемы увеличились и материала стало с запасом. Вот трасса впервые применила соединительные мостики, о чем впоследствии все дружно пожалели. Страшного в них ничего нет, просто древесина бубинга очень твердая, и в процессе микроостановки фрезы, которую она делает для обхода мостика, она оставляет прыжок, который потом требовал дополнительного времени в финишной обработке. Подобрать скорости и подачи для такого дерева пока что толком не получилось, и решила все в итоге компрессионная фреза и старый метод недофрезеровки с подложкой.